Так, всем привет! Я понимаю, что я пропал на 3 недели и ничего не объяснил, но я все еще сижу. Я никуда не умер, Как же ничего. мне надоели Просто эти начались же постоянные эти. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Короче, Решайте свои начались. проблемы сами. Но Учеба меня не началась. трогайте. Вот. Я уже взрослый человек. Могу сама решить, И что я не мне смог делать. делать ролики. Рано Давайте утром сейчас я собрала вещи, посмотрим, села в автобус, послушаем, поехала точнее, уже по городу. предысторию Пока Адель, ехала типа, на как она работу, попала в вроде этот всегда подвал, весело. и начнем играть. Попала. Кстати, да, вышла 4 глава, сегодня Наконец, будем ее моя проходить. остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова Угу. обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко Вот отключилась. так вот. Проснулась я уже в старом Будьте подвале. осторожны на Не улице. зная, как выбраться, я заплакала. Ну, короче, она вот решила поехать до подруги, родители постоянно волновали, что с ней случится. И все-таки в один момент с ней что-то случилось, и она попала к маньяку нахер в подвал. Как всегда, я не вырубила рекламу. Интернет. Поехали. Итак, игру я уже проходил, если что, да, уже миллиарды раз. Вот что будет, если мы выйдем. Вот так. Да, кстати, будет Метель 2. Я очень хочу, чтобы она вышла. Да, я хочу очень, чтобы разработчики сделали ее. Так, сегодня будем проходить. Тише, черт. Возможно, в следующих видео попробуем баги и все такое. Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди. Маньяк теперь не убивает с 3 метров. Что-то Это мне здесь очень не нравится. Ладно. так. Ну, вроде все на месте. Так. Собственно, расскажу про респаун ключа. Он может быть тут, за коробкой, за обогревателем или за холодильником. Также он может быть вот в этой комнатке. Тут вот. Ключ. Теперь откроем вот эту комнату, и мы видим модель. Кстати, вся локация из 2 главы. Я помню, как я начал играть в Метель со 2 главы, с бета-версии 2 главы. Это была первая такая серьезная версия Метель. По-моему, самая крутая часть Метели это 3. Ладно, мы все-таки сегодня проходим, а не разговариваем. Вантуз может быть тут. Да, вантузом надо будет почистить унитаз. Вантуз может быть тут. Да. И вантуз может быть также тут. Я просто рассказываю про эти спауны, чтобы если вы тоже захотите поспидранить, можно было заспидранить. Ну или просто посмотрите ролик Топс. Вариантов. Так, сейчас мы ставим вентиль, скручиваем его и идем. Он откроет этот ящичек, и мы оттуда возьмем ключ. Для начала проверим, все ли мы закрыли. Вроде все. Рванула труба. Нафиг. Идем. Кажется, 4 минуты. Хорошо. Можно будет, в принципе, сделать спидран. Без разговора вообще. Главное, чтобы мой персонаж не закрыл его в комнате. А то иногда такое бывает. Все, я взял ключ, это от его комнаты. Сейчас будем открывать ее.
страшно вообще. Да, открываем. Вскрываем закладку. Почему у меня чайник переместился? Никого это сейчас не смутило вообще? Что за шум? Именно. Как будто бы не знаешь. Все. Видели там метлу в той комнате? В этом шкафчике или тумбочке? Так. Сейчас будем... погоди-ка. Конечно же, наш персонаж не Что-то может взять, здесь просунуть не руку так. в эту паутину и достать эту метлу. Ну, вроде или всё на месте. швабру. Наш персонаж потому что тупой, а именно Алан. Естественно, ему нужно идти по игре. Нужно делать миллиарды действий, чтобы всего лишь взять метлу, которую можно взять руками, просто разорвав паутину. Ну все равно. Ну также свечу нельзя поджечь у этого обогревателя, я тоже не знаю. Так, зачем я это делаю? Мы сейчас все равно будем закрывать. Ставить её обратно. Откуда этот шум? Чуть в капкан не попался. Было бы сейчас не прикольно, если бы я попался. Так, тут выпала ваза, и мы как бы ее в шкафчик закинули. И потом его закрыли, чтобы не было никаких осколков. Погоди-ка. Также мы взяли отмычку. Здесь кто-то был. Так, смотрите, баг. Инвентарь багается. Когда я выбираю какой-нибудь пустой слот, просто слот под первым какой-то белый. Как будто бы разработчик метели хотел сделать еще один из-за большого обилия предметов. Но у него что-то не получилось, он психанул и все. Кстати, попробую сделать эту херобору. Ладно. Что сейчас делать? Где сейчас искать эту тупорылую хероборину? Ну или же я просто посмотрю рекламу. Да почему у меня не получается? Ладно, я лучше посмотрю рекламу. Короче, да. Мне пришлось посмотреть рекламу. Всё. Теперь делаем старый добрый 24 вольт. Так, да. Все. Создаем его респиратор. Что там случилось? Держи респиратор и держи наготове. Всё. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Погоди-ка. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец! Так, хорошо. Берем карточку. А, точно. Какая карточка? Адель, идем. Гоу. Идем, все. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. Ну, мы, скажем так, заспидранили. Можно будет полностью заспидранить, проверить баги в других видео. Ну, конечно,
Да, мы прошли. Собственно, скачивайте игру Метель. Подписывайтесь на мой телеграм, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.